Уряд прогнозує, що ВВП знизиться на 3% по отношению до попереднього року, а інфляція зросте до 12-14%. Про це йдеться в основних макроекономічних прогнозах економічного і соціального розвитку України на 2014-й. Про перші підсумки та перспективи діяльності українського уряду будемо говорити сьогодні з Олександром Пасхавером, пане Олександре, доброго ранку. Дякую. Ось ці прогнози, які ви щойно почули, є в експертному середовищі думки, що це навіть дуже оптимістично. Ну, якщо сравніть з прогнозами предыдущого правительства, то они более правдиво выглядят, чем... При том, если я хочу напомнить, что господин Натинюк сказал, что если вот, не примут законы по экономии затрат и по увеличению доходов, то может упасть до 10%. Так что он, мне кажется, по крайней мере, все познаться в сравнении, был более правдивым, чем предыдущее правительство. Добре, что до э, правдивости, это, возможно, так, а что до того, насколько это будет реальным? А а кто, может знать кто может знать будущее это упражнение людей безответственных которые делают прогнозы потом они собирают прогнозы потом э, мировой банк говорит вот у нас такой прогноз, через месяц он говорит мы корректируем прогноз ну, какой, какой, причем совершенно по-моему бесстыдно давайте попробуем Я, э, не знаю, это зависит от обстоятельств с цифрами, вот, представьте себе, что э, завтра начнется агрессия России ну и дальше, что какова будет реакция экономики, как можно предсказывать в такой неустойчивой ситуации. Я думаю, что... Э, Если ситуация не изменится, на цей момент это выглядит реалистично. Нет, стично. вопрос, да, но вопрос еще заключается в том, в какой степени это будет... То есть реакция, там довольно решительные меры, и э, реакция э, населения какова будет на это. А что такое реакция населения? Реакция населения это готовы ли люди платить, скажем, богатые люди повышенные э, налоги. В Достаточно ли будет педа? Не знаю, как будет. Посмотрим, э -э -э, готовы ли люди... Да, насколько расторопно будут... Э -э проведены мероприятия по э, компенсации бедным повышенных цен на газ. То есть от очень многих обстоятельств мы же в очень неустойчивом среде сейчас живем. Поэтому я лично воспринимаю это позитивно. Сам этот доклад и э, ну, по крайней мере, он мне на первый взгляд кажется правдивым. Но почему вы правильно заметили, что да, правдивый, но вот насколько он реалистичный. Так вот я вам скажу, что это очень близкие понятия. А, что до заходов? Да. Вы уже торкнулись темы, какие да. заходы Пропонує уряд тут ну ничего оригинального сдается сбившения доходов на новые фискальные заходы это сокращение выдатки в том числе на социальные программы ничего не нет это же годовой бюджет реформы они действуют обычно во первых там нет ничего о реформах да нет там об одной реформе есть о том что уже, уже прямо здесь запланирована децентрализация бюджетов и повышение прав на местах и в связи с этим изменение самой структуры государственных чиновников Это тоже, все это абсолютно, как вы правильно заметили, ничего нового там нет, но не дай нам Бог новизна, которая бесполезна. Значит, нам нужно, чтобы просто это было полезно. Давайте про цифры поговорим. Вот, о загальный борг Украины досяг 53% ВВП. Ну, это да. ну, 800 миллиардов гривен. А золотовалютные резервы... Долг, а, да. так, а золотовалютные mm. резервы складывают лишь 15 миллиардов. Долларов. Да, очень мало, да. 20 а. миллиардов куда-то делись, неизвестно куда. Да. Цити... Неизвестно ну, куда. Просто это было бездарное управление, mm. но все это говорили. Не надо было ждать, пока это то предыдущее правительство уйдет, это говорили все эксперты. Когда оно было живым, тоже, да. І ще про цифру давайте. 13, це саме прем'єр-міністр Сені Яценюк заявляє, що з 13 мільярдів дотацій, які виділять на вугільну галузь, Шахтарі отримують лише 3 мільярди, решту розкрадають, і якщо ці гроші просто роздати шахтарям, то на кожного вийде по 80 тисяч гривень на рік. Прем'єр вже пообіцяв поїхати особисто до шахтарів з цими цифрами. Що робити з цією галузю зараз дотаційною? Но, значит, планы были уже лет 15, как эти планы есть. Надо приватизировать эти предприятия. Были разные планы. Я участвовал в таких посиделках и рассуждениях. Например, в комплексе продавать как, такие комплексы производственные, где есть убыточные и прибыльные предприятия. Потом вопрос не в том, что делать? Вопрос в том, что делать с людьми, которые будут освобождены от этого. Так вот я хочу вам сказать, что в свое время у Мирового банка был план о том, как закрывать убыточные шахты и компенсировать работникам, ну, создать целую систему Чтобы компенсации заняться, да, работникам, но... Вот что интересно, те люди, которые это осуществляли, шахты-то они закрывали, а работники, деньги, которые должны были идти на работников, они воровали. Поэтому работники считали, что Мировой банк их главный враг. Поэтому вопрос вообще, строго говоря, именно в том, о чем говорил Яценюк. Если удастся, чтобы, чтобы я не говорю, чтобы каждая гривна дошла до, до, так сказать, своего потребителя, а о том, чтобы снизить, по крайней мере, наполовину уровень коррупции, то мы получим замечательные результаты. Чуда все закрытое те копанки, которые функционируют нелегально. И кому такие приносят духи? Ну, это же реакция. Умов... Это же реакция. Знаете, украинский народ очень умело и, слава богу, его история его учит, как выживать. Эти копанки это тоже это система выживания. Э, а кому они приходят, приносят доход, это, конечно, те сильные люди, которые используют вот этот способ выживания. Всякая теневая экономика кем-то используется. Э, я не думаю, что они исчезнут под, просто потому, что с ними начнут бороться. Они исчезнут, когда мы станем более когда э, будут богатыми. Уряд підготував проект програми «100 днів. Цей документ мав стати дорожньою картою українського економічного yeah, відродження, yeah. так планувалося принаймні. Український бізнес чекав від документа реального вирішення проблем якраз із податківцями, митниками, корумпованими чиновниками. Як ви оцінюєте, наскільки зміст програми ось цієї відповідає? Це стандартне ліберальне? Я сам придержуюсь всіх же взглядів, але, Но е, поняття существують прості правила. вы не можете взять и осуществить реформы, если ценности народа не соответствуют этим, тем институтам, которые вы хотите сделать. Они обычно не работают, институты. Поэтому необходимо быть очень умеренным, понимать, как народ воспримет это, и как, как. Опытные и умелые люди используют эти новые институты с той же целью, с какой были старые. Поэтому тут сам по себе не вызывает возражения какие-либо реформы. Да. Цель, она, она такая стандартная, все эти идеи стандартные. Вопрос, знаете, вот я когда-то сидел в... Приблизительно в такой же компании, как с вами, и говорил, что дай, же, дай Бог, чтобы после того, как пришло новое правительство, у нас откаты э, дошли, ну хотя бы стали такими, как при Ющенко, а еще лучше при кучме. А очень строгий человек, который сидел рядом со мной, сказал мне: Ну нет, мы должны не иметь вообще откатов. Я говорю: мы не должны не иметь, но для этого народ должен не участвовать в этом деле. Поэтому дай то Бог, чтобы. Те люди, которые осуществляли эти реформы, были достаточно мудры, чтобы соизмеряли настроение населения, привычки населения с этими реформами. Тогда они сработают. Ну, вы правильно, сказал еще: Е один из прогнозов, то, який будет реальным, а другий, який будет повязан с ситуацией, которая в Украине. на да, только... В этой неустойчивой стране, тем более риски не неопределенные. Ну, слушайте, но мы все живем в ощущении, что скоро нас нападут. Но ну, тогда наше обсуждение просто пойдет э, коту под хвост. Тогда, возможно, непопулярные кроки мают стать более популярным. Я могу сказать, какой, какой должен быть, значит, для того, чтобы понять, я могу сказать, как человек э, все-таки экономический, да, ну, привыкший думать экономически. Во-первых, мы должны перестать воспринимать то состояние, которое есть, как экстраординарное. Мирный период нашей жизни закончился. Вот мы будем жить в состоянии, в котором жили целые нации сотни лет. У нас есть сильный противник, который агрессивно к нам настроен. Вот мы должны привыкнуть жить в этой ситуации. В этой ситуации мы как народ сейчас я перейду к экономике этого этого. Не, этого я не прошу. Мы как народ должны милитаризовать свою экономику. Для чего? Для того, чтобы Напасть на нас было бы дорого и опасно. Мы не можем победить нашего врага, но мы можем сделать так, чтобы напасть на нас было дорого и опасно. Сейчас это не так. Так для этого нужна милитаризация. Но экономически она действует таким образом. Вот и Германия, и США с помощью милитаризации восстановили свои страны и вывели их из кризиса. Это само по себе далеко не такое глупое средство. Глупо нападать. А, а развивать свою промышленность и у, у, укуплять армию в этой ситуации это единственный возможный и экономический путь. И путь мы не можем психологически, мы не можем жить в стране, от, когда противник может, может нас использовать в любой момент. Добря де, деятель... Вот это вот дорого и опасно. должно быть любому противнику, который хочет нас нас в такому випадку, якщо змінити своє світо бачення, світо говорити про життя в таких військових умовах, якщо можна... ну, не військових, просто а... в неблагоприятних агріс, є агресії да. Здається, ідея депозитів із населення, податку на депозит з населення, а видається не дуже привабливою. В таких умовах вона має сприйматися більш радісно, бо існує така ідея оподаткування доходів від депозитів населення. Та ідея потім обсуждається вже много. Лет. Просто она противоречит. Мы не настолько доверяем государству. Просто это это уменьшит инвестиции населения. Ведь когда население вкладывает в банки, мы является главным инвестором страны. И если вы берете у богатых людей, снимаете, как раз когда вы снимаете у богатых проценты, у них есть много способов инвестировать, кроме банков. И вы таким образом теряете эту, эту инвестиционную компоненту. Поэтому банки всегда против этого. Сейчас правительство при, к этому прислушалось. Но я могу сказать, что в той же Соединенных Штатах э, процент на доходы, э, на банковские проценты такой же, как на все остальные доходы. Тут вопрос, когда это вовремя делать. Но сейчас правительство решили, что пока не вовремя, пока лучше возьмем налоги с богатых. Это, а вот каждый из этих шагов покупали. имеет. Каждый, там шагов, я не знаю, 50, каждый из этих шагов может обсуждаться профессионалами. Однако, я хочу сказать, факт заключается в том, что мы находимся в катастрофическом положении. И мы с вами поговорили, А, экономически катастрофический, Б, политический. То есть, я хочу сказать, в военном отношении в катастрофическом положении. Поэтому люди должны привыкнуть к тому, что мы должны теперь жить экстраординарно. И в этом смысле я считаю, что это еще весьма умеренный план, он весьма ведь... умеренный. Да. А, как раз про, про мы просто... привыкнем к тому положению, которое мы есть, и мы еще будем сами выдаваться... сами просить э, правительство делать более решительные шаги. цикавый подход, хотя он выглядая на но безопасность людей еще просто люди считают, что то, что произошло, это случайный эксцесс, который пройдет сам собой, как зимний мороз, но он не пройдет. Поэтому нам придется в этом жить, и безопасность будет нашей главной темой. Вот в следующий раз мы встретимся, будем говорить о безопасности. Ой, Это будет главная тема. Сподеваюсь, все-таки да. Yeah. Будемо говорити в позитивному ключі про безпеку. Ти не yeah, менше як вичень в цих умовах стимулювати ріст економіки. Якщо ми говоримо, а, uh, я вам тільки що сказав. Дивіться сама посія мілітарізації стимулює просто економіку. А дивіться no. a, прогресивний податок для великого і крупного бізнесу. Ви сказали, що головне, щоб вони не перейшли в тінь. А цього тижня Верховна Рада схвалила зміни до нинішнього закону про держзакупівлі, але якраз кабмінський проект нового закону так і не потрапив на голосування. Тут же ще тема. A, Витрат у глобальних державних масштабах розумієте, також депутати не спромоглися з першого разу ухвалити нову редакцію закону про публічну інформацію. Це... Ну от ви подумайте, эти депутати совсем недавно, наскільки я пам'ятаю, сплетні, но я не можу їх підтвердити. Ви пам'ятаєте, було дуже масово говорило, що кожному депутату е, прежня власть платила 20 тисяч доларів, е, так сказать, небольшая помощь. Эти же депутаты сейчас, сейчас там сидят. Вы что хотите? Чтобы они как-то иначе, чтобы они как-то очень все дружными рядами стали бороться за, против коррупции? Ну, конечно, хотели. Отверто да. скажем, хотели. Так Ти мы не все наш, хотим, но... Закон про... законопроект про открытие реестров майна вообще провалили. Ну, про это мы также uh, говорили в этой студии. Uh, все власти, обвиняющие оппозицию, колишню и новую... Uh, и ваши впечатления, старые схемы повертаются, это говорит, или просто их невозможно выкоренить? Нет, это не так. Просто всякая вещь в, со ну, в социальной политике и в экономической политике, все идет не торопясь. Это слишком большие системы, чтобы они молниеносно менялись. Понимаете? И я хочу вам сказать, что даже великие революции, которые обычно проглевали реки крови, в конце концов, Возвращались старые э, схемы. Во, во время французской революции дворян вешали на столбах, а потом пришли новые революционеры и завели новое дворянство, которое потом, когда их скинули и пришел и вернулся опять король, так он это новое дворянство уже не не лишал своих привилегий. То есть люди есть люди. Очень медленно что-то меняется в этом мире, но главное, чтобы оно менялось. Вот это главное. Будем надеяться, да. что изменения будут обязательно, и они нам с вами понравятся. Дякую, что сегодня сранку были с нами. Спасибо.